Если ему это не мешает жить, есть, он не отрывается от груди, спокойно спит, не просыпается, не капризничает, значит, это абсолютно физиологический процесс. Очень часто на фоне того, что начинают прорезываться зубки, у них увеличивается количество слюны, чуть нарастает отек, и они начинают вместе подхрюкивать, так скажем, да. Вот. Но тут только, соответственно, аспирировать эти сопли из носа и закапывать сосудосуживающие, если плохо дышит и отрывается от груди. Если все-таки это мешает ему жить, то, конечно, это повод обратиться